И сделайте глубокий вдох, полный расслабляющий выдох. Закройте глаза, сядьте поудобней. Лучше сесть, чтобы не уснуть. И почувствуйте, как полностью расслабляется все ваше тело. Расслабляется макушка, расслабляется лицо, веки, скулы, губы, челюсть немного приоткрыта. Расслаблена полностью голова и даже волосяной покров. Почувствуйте, как вся тяжесть, все мысли, все тревоги просто освобождают ваше пространство. Если в голову начинают приходить какие-то мысли, просто бережно скажите о том, что вы почувствуете, и додумаете их чуть позже. И потом опять переводите внимание на мой голос, на наблюдение, на проживание. И сейчас почувствуйте, как ваши плечи освобождаются от всего напряжения, от всей той тяжести, от всех тех ситуаций, которые могут создавать напряжение. И почувствуйте, как расслабляются плечи, расслабляются руки. И расслабляется каждый пальчик на руке. Расслаблена грудная клетка. Расслаблен живот. Очень медленно и глубоко вы дышите. Расслаблены лопатки, область между лопаток, поясница, ягодицы. Бедра, колени, икры, стопы, каждый пальчик на ноге. И с каждым вдохом и выдохом вы все глубже и глубже расслабляетесь и отпускаете все напряжение, все тревоги. И почувствуйте, услышьте стук своего сердца. Соединитесь с ним. И сейчас уведите ваше внимание в самый центр Земли и представьте, почувствуйте или просто знайте, как из самого центра Земли, из самого ядра Земли поднимается яркая, легкая, игривая энергия, очень стремительно, проходит через все слои Земли, через фундамент здания, в котором вы находитесь, и поднимается все выше и выше, и достигает ваших стоп. Почувствуйте, представьте, как эта энергия начинает наполнять ваше тело, начиная от ног, затем поднимается вдоль позвоночника, гармонизируя, активируя, балансируя каждую чакру одну за одной. И доходит до вашей макушки. И над макушкой образуется прекрасный шар света. Рассмотрите этот шар, какого он цвета. Он может быть большим, он может быть маленьким. И представьте, или просто знайте, как вы внутри этого шара сознания. И он начинает подниматься все выше и выше, над облаками, во Вселенную. И во Вселенной вы видите планеты, кометы, звезды. Рассмотрите их. И сейчас допустите мысль, что у Вселенной есть предел, у всего материального есть предел. И вы выходите за пределы Вселенной.
и проходите белый свет, более тусклый свет, затем опять белый свет, золотистый свет. И ваш шар поднимается все выше и выше. И ваш шар достигает желеобразной субстанции, которая переливается всеми цветами радуги, и он протискивается сквозь нее и поднимается все выше и выше. И розовый цвет, закон сострадания, подталкивает вас еще выше. И сейчас почувствуйте, представьте или знаете, что ваш шар достигает жемчужно-белого света. Вы не видели ничего белее этого света. Он искрится, как снег, мерцает, переливается. И ваш шар растворяется в этом свете, в этой энергии совершенной любви. И вы растворяетесь во всем, что есть. Почувствуйте это единство со всем, что есть. Почувствуйте, как вы достойны этой энергии совершенной любви. Как каждая клеточка наполняется этим жемчужно-белым светом. И вы принимаете эту энергию. И сейчас в этом состоянии пронаблюдайте, ответьте себе на вопрос, что владеет вашим вниманием, вашими эмоциями. И постарайтесь четко почувствовать, что нарушило ваше внутреннее равновесие, что заставило вас нервничать и переживать. Будьте честны с собой. Осознайте, что именно в этих событиях вас беспокоит. И сейчас почувствуйте, что ваше тело, это событие, эти люди вокруг начинают окутываться жемчужно-белым светом и исцеляться, наполняться исцелением, наполняться трансформацией. И сейчас посмотрите, чему в этой ситуации вы могли учиться. Какие уроки вы тут проходите? О чем эта ситуация? И что она вам транслирует? И если это что-то плохое, представьте, что это плохое начинает из вашего пространства подниматься в жемчужно-белый свет и трансформироваться прямо сейчас в этом свете. Если вы не понимаете, о чем эта ситуация для вас, попросите видеть ее ясно, показать вам ясность для понимания, для осознания и трансформации. И сейчас внутри себя почувствуйте
где все эти негативные чувства в теле, где отзывается тело, оно может вибрировать, или вы просто можете знать, где напряжение. И представьте, или просто знаете, или вообразите, что сейчас эта точка в теле начинает наполняться жемчужно-белым светом и трансформироваться в энергию совершенной любви, без суждений, без ожиданий, с легкостью и свободой. И сейчас почувствуйте свою устойчивость, уверенность и надежность. Представьте, как все эти понятия, как водопад, через истину наполняют ваше пространство. Почувствуйте расслабленность, легкость, доверие к себе, гармонию. И прямо сейчас уходит все напряжение с мышц. Зубы разжимаются, и челюсть открыта. Почувствуйте, сколько легкой силы и энергии появилось в вас сейчас. И при этом все внутри вас гармонично. Вы наполнены жемчужно-белым светом и излучаете его. Запомните это чувство. Пусть оно будет естественным для вас. И вся безнадежность и безысходность уходит, покидает ваше пространство. Почувствуйте, как вы возвращаетесь к жизни, как жизнерадостность возвращается к вам. Почувствуйте, представьте или просто знайте, как печень очищается от тяжелых энергий и чувств. Почувствуйте, вообразите или просто знайте, что гормоны эстроген, серотонин, норадреналин прямо сейчас начинают гармонично выстраиваться именно для вас наилучшим и наивысшим образом в вашем теле. Все, что было с вами, все эмоции, все чувства, вы имеете право на них. И задайте себе вопрос: могу ли я что-то с этим сделать? Что я могу с этим сделать? И почувствуйте, какие действия вы можете сделать прямо сейчас. И сейчас сделайте глубокий вдох, полный выдох. Почувствуйте границы своего тела, ощутите его, почувствуйте свое сердце, стук своего сердца. Вы можете пошевелить пальчиками рук, ног. И откройте глаза.